Привет! Сегодня мы поиграем в игру под названием «Конан Непобедимый». Это стратегия в реальном времени с элементами выживания в суровом мире Конана Варвара, где нам предстоит построить крепость и собрать непобедимую армию, чтобы пережить нападение свирепых хорд. Эта игра у меня есть уже достаточно давно, но поиграть я решил только сейчас. Так уж вышло, здесь есть какой-то комикс, но он не переведен, да? Просто потрясно. Зачем переводить комикс? Кому это надо? Можно хотя бы просто полистать. Было бы интересно все это прочесть. Серьезно. Но русского-то нет. Что за бред? Ладно, одиночная игра. Тут у нас что? Из пустыни, что лежит к востоку от Стиги и к югу от холмов Кофа, доносятся слухи, среди кочевников появился новый пророк. Говорят, что племена воюют друг с другом, что на юге и востоке собираются стервятники, и что жуткий вождь ведет свое растущее войско к победе. Это первая, наверное, глава, называется «Ветер пустыни». Черный колос, говорят, что кочевник по имени Неток, колдун в маске, собирает свое войско среди песков пустыни, но в вашей маленькой крепости не происходит ничего. Кочевников не видно уже много недель. Да и кто польстится на эту кучку камней и песка? А вот это что, уровень сложности? Выбрать героя. Конан, Валерия. У него стиль какой-то другой есть, и третий персонаж у меня закрыт. Ладно, поиграем за Конана, почему бы и нет. Бой! И? Все работает. И вот уже загрузка. Мне кажется, это будет очень долго идти. Но посмотрим. Загрузилась она достаточно быстро, я даже не ожидал. Иногда система будет давать вам подсказки. Так, довольно сложная игра. Нажмите клавишу пробел, чтобы приостановить действие и сориентироваться в происходящем. Помните, что у вас 3 цели: укрепить базу, чтобы защититься от врагов, исследовать территорию вокруг и захватить ее. Условия: для создания солдат и строений нужны ресурсы, другие строения или исследование. Информации о том, что вам понадобится, можно найти в всплывающей подсказке. Возможно, они сюда завезли оптимизацию, потому что когда эта игра только вышла, я хотел посмотреть, что да как, и она у меня так и не загрузилась. Я очень долго ждал, зато сейчас просто потрясающе. В процессе обучения вы узнаете о различных функциях интерфейса. О, боже. Управление строительством. Эти кнопки позволяют управлять вашими строениями. Сверху вниз вид, сверху ремонт. Ладно. Показывает информацию о врагах, отображает здоровье героя и уровень ветерана. Это меню позволяет строить и создавать все боевые единицы и здания. Так. Построить, обучить, исследовать. Далее. Не хочу все это читать, а хочу просто поиграть. Режим паузы, пробел, панель выбора, игровое время, ресурсы, призыв воплощения. Можете призвать воплощение Митры. Ладно, у меня сейчас стоит пауза. Давайте идите сюда, это у нас что-то вроде Тумана войны? У меня же территория обратно закрываться не будет? Или будет? Да не, вроде не закрывается. Это выглядит все довольно странно. Я могу еще отдалить? Не могу. Вот это враги, да? Мочите их. Все отлично. Стоп, пауза. 100 золота. Как мне что строить? Вот это у нас что? Хижина. А вот это что, дерево? Лесопилка где? Лачуга, каменолом. А, вот, лагерь лесорубов. Дерево 4, дерево 6. Давай вот так. Дерево 4.
Дерево 6. Дальше. Лачуга не. А, денег не хватает, да? Ладно. Продолжаем наше путешествие. Идем, идем, идем. И враги. Их очень много. Но пока что мы побеждаем. Давайте берем ресурсы. Еще враги. Тут у них лагерь какой-то. Блин, а я не могу у него способность какую-нибудь использовать уникальную. Вот этого сначала замочите. Все, теперь ломайте. Ломайте. Зачем тормозить-то? Вот отсюда враги пойдут, да? Тогда, наверное, стоит вернуться вот сюда. Так, что у меня по деньгам? Каменоломня. 4. Как-то не густо. Ну, давай 4. Вот это у нас что? Боевое знамя отмечает границу вашей территории. Каждое знамя расширяет вашу базу и вырабатывает немного лидерства. Стоп, стоп. Можно вот этот знак вот здесь поставить? Вне зоны, блин. Так, а стены я могу строить? Вот это что, вспомогательные строения? Я могу их захилить как-нибудь? Так, гильдия ремесленников, святилище, обзорная вышка. Отступаем, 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 пока всех не перебили. Это будет стрелять или нет? Она не стреляет. Обзорная вышка. Стой, может туда людей надо поместить? И ты залезай. Так, 3 лучника. Мне нужны еще лучники. Вот это что такое? Лачуга. То есть здесь живут люди, как я полагаю. Это просто крепость, учебное поле. То есть у меня нифига нет. Я-то думал, у меня стоят необходимые постройки. Стой, как вернуться? Построить. Охотничья хижина. Охотникам. Блин, пища нужна. Ладно, пусть стоит где-нибудь здесь. Учебное поле, лачуга. Вот это как называется учебное поле? Лагерь лесорубов, каменоломня. То есть это не то. Деревянная сторожевая вышка. А как мне людей нанимать? Обучить. Мечник. А, то есть это и создает. Новые ползут, да, уроды? Да, люди здесь создаются. Ладно. Построить. Я бы хотел еще такую вышку. Это обзорная у нас. Деревянная сторожевая. А я могу камеру как-нибудь полистать? Развернуть. Не могу, блин. Ладно. Пусть вот здесь будет тогда вот такой забор. Блин, вы слишком далеко убежали. Вам разве разрешали? Нет. А как его отхилить? Лачуги приносят бабки, что ли?
Производит плюс 5, плюс 2. Constructing. Constructing. Закончились деньги. Ладно. Пойдем добивать оставшихся. Нифига себе тут. Attack wave gathering. Мы вообще выживем? Hovel complete. Hovel complete. Здесь какие-то ресурсы. Мочите, мочите. Вот здесь лагерь, надо его сломать. Но сначала вот этого урода. Так, защитные. Давай еще одну сюда вышку поставим эту. Constructing. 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 Так, лучники. Мне нужны еще лучники. Метатель дротиков. Мечник. Training javelin soldier. Берите. Guard tower. Ладно, complete. скоро новая волна. Wall complete. Wall complete. Все, они забрались. Training complete. Ты залезай туда. Как я могу еще усилить, построить легкие ворота? Легкая стена. Давай ворота. Как их развернуть? Что-то непонятно. Ладно. Неважно. Ресурсы, может, мне еще нужны. Что у меня по еде? Что из этого еда? Золото, дерево, камень, Attack wave approaching. скот, железо, еда 9. Автосохранение. Каменоломня. Где эта фигня? Вот, хижина охотничья. Блин, я не знаю, где поставить. Давай вот здесь. Constructing. Вот здесь. Здесь. Constructing. Lumber camp В смысле? under attack. Lookout tower under Что за attack. подстава? Training javelin soldier. Вы обалдели? Training ground under attack. Они мне все сломают Battle сейчас. standard under attack. Вылезайте. Как их выпустить? Lumber camp under attack. Блин, как их выбросить? Training ground under attack. Ясно. Fortress under attack. Хана моему лагерю. Lookout tower under attack. Training javelin soldier. Деритесь. That is what is best in life. Глупые пауки. Lumber camp under attack. Он уровень апнул? Waiting for. You hesitate. Что ломают? Где ломают? Главное. Training complete. А вон он. Крысеныш. Fortress under attack. Attack wave defeated. Good. Победили. I am У ready. меня все сдохли. Training complete. Training javelin soldier. Блин, серьезно, как разворачивать камеру? Должна же быть такая функция, разве нет? Дерево технологий. Как это работает? А, это чтобы я посмотрел, то есть мне нужна гильдия ремесленников, и отсюда я смогу много чего прокачать, да? Где эта фигня?
Вот, гильдия ремесленников. Например, построим его вот Training здесь. Training javelin soldier. Constructing. Блин, мне бы, наверное, в разведку пойти. Toward the enemy. Yes. Но у меня вообще воинов нет. Training complete. Training javelin Этого я soldier. не могу нанять. А ты чего не залез? Дерево. Wave gathering. О, волна теперь Training снизу. complete. Отходим, отходим, отходим. Units poisoned. Вот теперь и драться можно. Craftsman guild. Под своими вышками. On the prowl. Ладно, давай идем сюда. Moving. Или нет. Стой, вот здесь нам нужна оборона какая-нибудь. Обзорная эта фигня. Вот такая. Constructing. Constructing. Блин, ресурсов-то больше не хватает. Не то. Стена. Constructing. Так, ты иди сюда. Ты иди Guard сюда. tower complete. Wall complete. Как-то я их далеко поставил. Constructing. Constructing. Ладно. Wall complete. С воротами я так и не разобрался. Стена готова. Здесь у нас ничего нет. Просто замечательно. Где это знамя? Wall complete. Мне нужно больше денег. Wall complete. Constructing. Ладно, они сейчас побегут, останемся здесь. Constructing. О, вот это что? Удар варвара. Такого вроде не было до этого. Возможно, если привыкнуть, будет довольно удобно. Attack wave approaching. Да, пусть Cobble приближается. complete. Исследовать. Автосохранение Complete. постоянно. Может еще наставить этих лачуг, Constructing. чтобы приносили денег. Ну? Где вы, неудачники? Вот они. Guard tower under attack. Constructing. Так деритесь, блин. Что за подстава? Они тут все ломают. Hovel complete. Давай активируем эту фигню. Guard tower under attack. They were weak. Ну, в принципе, мы держимся. Battle standard complete. Новые идут. Very well. Заходим, заходим. Байтим их. И деремся в этом узком проходе. Отличная стратегия. Прямо как у спартанцев. Блин, я так и думал, то, что они здесь попрут, уроды глупые. Battle standard under attack. Battle standard destroyed. Быстрей! Quarry under attack. Не надо ломать, я на это деньги тратил. Способность. Cowards and fools. Show them your steel. We cannot hold out Я ведь much хотел longer. здесь поставить стену. Fortress under attack. А, они знамя сломали. Constructing. Кто-то базу мне ломает. Kill them all. Крысеныш. Fortress under attack.
wave defeated. Что это случилось? Подсказки. У меня миллион тут подсказок уже, оказывается. Бонусные задачи. Проведение исследований. Battle standard А complete. что с ними такое? А, может это потому что алтарь рядом? Святилище. И это святилище хилит, что ли? Constructing. Constructing. Так, сейчас все будет. Constructing. Training javelin. Новых soldier. нанимаем. Guard tower complete. Wall. Да, мне бы идти на Attack разведку. wave gathering. Wall complete. Yes. Training complete. Training javelin soldier. Тут ресурсы. On the prowl. Тут у нас что? If I must. Враги. For your god! Units poisoned. Training complete. Давай, лупась. Я в тебя верю. Leaving the tower. Откуда пойдут враги? Или пока неизвестно? Или сразу со всех сторон? Ладно, можно его способность использовать. Units poisoned. Воин отравлен. А, вот их логово, нифига себе. Why do we wait? Они еще и прокачиваются, у них вон звезды появляются. Уровень ветерана. А это ремонт всех зданий? Вообще стоимость 455 золота. Опа. Золотишко. Идем назад. Ну давай ремонт всех зданий. Repairing. Toward the enemy. Вы залезайте сюда. Будете охранять. А чего они там стоят, ждут? Sandstorm approaching. Ну ладно. Attack wave approaching. Или идите. What? Ладно, пусть отхилится. Автосохранение. Мне еще нужны такие мечники. Training swordsman. Пусть они прокачиваются. Туман. На карте. Нифига себе. У меня вроде все стороны защищены. Вот здесь только никого нет. Training complete. Давай еще. Training swordsman. Так-то они мощные. А вот здесь что я могу сделать? Деньги нужны. Wall under attack. И они начали нападать именно оттуда, блин. Где у меня никого нет. Training complete. Wall under attack. Так, присоединяйся Training javelin. к драке. Guard tower under attack. А 50 пишут, это опыт или что? Wall under attack. Потому что явно не Training деньги. complete. Guard tower under attack. Ты уходи, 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 хилься. Wall under attack. Глупо терять воинов. Они такие дорогие. А тот сдох у меня, да? Done so soon.
Похоже, сдох. Wall under attack. Ну ладно, бывает. Что могу сказать? Fighters won! Чего вот они стоят? Ready. Yes. Это еще не все. Что это такое? A fight awaits. Может, гнездо сломаем? Пауков этих глупых. Training swordsman. Attack wave gathering. That is what is best in life. Going. On the prowl. Давайте ломайте. Тот новенький сдох, похоже. Не следил я за ним. Training swordsman. Attack wave defeated. Ладно, ломайте гнездо. А потом замочите паука. Your lines are there! Moving. Сейчас будут нападать с двух сторон. If I must. Very well. Training complete. Training javelin soldier. Так, все сюда. Опа! Что это за награда такая? Training complete. Why do we wait? А у меня все равно максимум, не? Toward the enemy. Так, у меня есть золото. Нужно, наверное, что-то построить все-таки. Лидерские навыки. Исследование ищет новые способы повышения лидерских навыков. Поставлю паузу. Ставка повышает уровень лидерства, а колесо боль повышает производительность рабов и позволяет эффективнее обучать солдат. Разблокирует гильдию инженеров, которая позволяет проводить новые исследования. Кроме того, разблокирует шахту для добычи железа и звездного металла. Рынок. Количество золота, производимого домами. И позволяет продавать и покупать ресурсы. Ну давай вот это поставим. Economics research started. А, это просто исследование. Прогресс талантов. Постройте 10 зданий за несколько матчей. Создайте 20 метателей дротиков за несколько матчей. Победите 200 тварей на любой карте, на любой сложности. Так, вы отхилились? Давай, иди сюда. Эти будут отстреливаться, What? а вы будете внизу тусоваться. Как крутые ребята. Мне еда нужна опять. Constructing. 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 Ладно, слишком много денег я в это вливаю. Лачуга давай. Attack wave approaching. Блин, и деньги закончились, да? Или что? Constructing. Цена постройки еда. What are you waiting? Ладно, пошли на разведку. Или уже поздно. Fight awaits. Надо было раньше идти. On the prowl. Hunter shack complete. Надо хоть этих Units уродов убить. poisoned. Hunter shack complete. Сейчас они их замочат, сломаем логово. Hovel complete. Ну, достижения. Кстати, вон сундук. They were weak. И здесь сундук. А они все прут. Блин, ладно, убегайте. Economics research complete. Вот эти откуда прибежали? Guard tower under attack. Что за подстава? Battle standard under attack. Wall under attack. Battle standard destroyed. Cowards and fools. Давайте, давайте, Guard tower побеждайте. under attack. Battle standard under attack. Ладно, они добьют, он пусть дерется, бежит. To battle! Давай, дерись. Guard tower under attack.
Так, этот сдохнет. Wall Почему under они в attack. обход идут? Guard Так, они tower вот under спокойно attack. прошли. Hesitate. I am ready. Вот здесь кто-то атакует еще. А он сейчас сдохнет. Guard tower under attack. Ладно, не будем мешать, посмотрим. Здесь что? Toward the enemy. Блин, здесь проход. Я-то думал, вода. The fight awaits. Надо тогда знамя поставить. Guard tower under attack. Constructing. We are victorious. Победа уровня? Ваши навыки спасли Хараю. Принцесса Ясмела хочет вас наградить. Вы победили. Итоговый счет. Закрыть. Тут не так уж много уровней, да? 5. Ладно, думаю, на этом можно закончить. Возможно, я продолжу играть в эту игру. Возможно, нет. Но я не наигрался. Вот что я скажу. Ладно, пока. Yeah.